Поверх бронежилета православный крест. В руках икона, на устах молитва. Седой священник, воздымая троеперст, солдат своих благословлял на битву. Слезились на ветру усталые глаза. Стеной стояла гарь пороховая. А он молился на святые образа, мольбой солдат от смерти укрывая. Они стояли молча, и его словам внимали со смирением покорным. А белый снег по непокрытым головам седины ранние стелил проворно. Молебен кончен. Ослепительным клинком ракета бледный небосвод пронзила. Взревела сталь, и смертоносным кулаком покой рассветный наповал сразила. Нещадно по земле хлестал свинцовый град. Ревела преисподня громовая. А он святое воинство сквозь жуткий ад вел за собой, к Создателю взывая. Шел бой, огонь и сталь взмывали выше звезд и вниз летели, злобно завывая. А он шагал, не пригибаясь, в полный рост, молитву ни на миг не прерывая. И он услышан был. Господь мольбу его с любовью принял, как в ладони птицу. И уберег в сражении всех до одного, и каждому помог из боя возвратиться. Но лишь утихла битва, и пришел закат, и небосвод зацвел кровавым светом, не возвратился в строй всего один солдат. Солдат с крестом поверх бронежилета. Молитвой, как щитом, прикрыв святую рать, он шаг к бессмертию сделал без опаски. Без сожаления жизнь земную смог отдать, чтоб стать хранителем судьбы солдатской. Он в небеса с земли обугленной дотла шагнул, как будто со скалы отвесной. По Божьему велению, обретя крыла, стал для солдат хранителем небесным. Война окончится, и звуки канонад умолкнут над израненной планетой. Но навсегда в строю останется солдат. Солдат с крестом поверх бронежилета.